Здравствуйте, рада вас приветствовать в эфире программы «Диалог». С вами буду я, Наталья Доценко-Белоус. Вопрос об отношении сознания к бытию, духовного к материальному, сохраняет свою актуальность. При этом в 21 веке наблюдается концептуальное отклонение от материалистического отношения к человеку. На первый план современных исследований выходит не материя, а душа, как невидимая и бессмертная субстанция, нематериальная сущность, в которой выражена божественная природа человека, дающая начало и обуславливающая жизнь, способности, ощущения, мышления, сознания, чувства и воли, противопоставляемое телу. Именно с душой человека связаны страсти и добродетели, испытываемые и воспитываемые человеком на протяжении жизни. В послании к Галатам сказано, «Плод же Духа Любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. Мы, ли, мы решили подключиться к исследованию христианских добродетелей и их проявлений в современном обществе. У нас в гостях протеерей Андрей Ткачев, настоятель храма преподобного агапита Печерского в городе Киеве. Здравствуйте, отец Андрей. Рада вас приветствовать в эфире нашей передачи. Душа и дух. Вот как эти понятия выражаются в православии? Через какие добродетели мы можем познать душу и дух? <свист> ну, вот душа это то, что вот Пушкин пишет, вот весь я не умру. То есть вот то, что в отличие от тела обладает нетлением, то, что живет по смерти физического тела человеческого то, что продолжает разумное существование, то, что хранит в себе память, волю, э, осознанный опыт прожитой жизни. Вот этот некий черный ящик, который в самолете есть, mm -hmm. вот этот вот, на самом деле, он, это э, оранжевый круг. Mm -hmm. Черный ящик, э, на самом деле, представляется оранжевый круг, как странно называются вещи в языке человеческом. Так вот, душа, это то, что э, она не имеет определений таких точных, Душа не подвергается точному такому дефиниции. Такой. Значит, это, это то главное в человеке, тот внутренний человек. То есть мы можем говорить о том, что два человека есть в человеке. В человеке есть два человека как минимум два, может быть, даже больше. Вот. И внешний человек это эмпирический человек, это тлеющий, обновляющийся. Значит, а внутренний человек сокровенный, Богу видный. И самому человеку должен быть знаем он. Он живет и по смерти, тело. И он будет обновлять потом это тело, когда тело будет воскресать, и он будет с ним соединяться. Это, вот, это то самое важное в человеке, да, о чем говорят все религии, все культуры, все философии, и так или иначе говорят об идее бессмертия и о том, что человек не разрушается полностью смертью, а самое главное в нем не подвержено разрушению. А чем душа от духа отличается? А дух это некое свойство человеческой души, которого лишены, например, души животных, что есть вопрос, например, там вот христианское богословие утверждает о смертности душ животных. То есть, они, то есть душа это то, что дви, это так знаете, вот то, что движет телом, это, это душа, а то, что движет душой, это дух вот дух это высшая свойство души человеческой это если угодно наверное тот образ Божий который вдохнул господь человека положил как печать на него вот это вот то что человек трихотомечен вот это дух душа и тело да да писание так и говорится что значит чтобы у вас было непорочный дух и душа и тело в пришествии господа иисуса Христа. то есть душа анимализм как она оживляет плоть и плоть жива до тех пор пока душа с ней вместе. А дух оживляет душу. Потому что душа, душа мертва, пока Бога не знает. Но дух и душа это не раздельные. Это категории? Э, нет, они могут бы разделяться. Так сказать, они, а, то есть они вместе, но они, так сказать, не сливаемые. То есть не всякая душа человеческая духовна. Mm -hmm. То есть духовность это то, что связано с духом, mm -hmm. а душевность это то, что связано с душой. Отец uh -huh. Андрей, а вот проявление добродетелей и страстей это проявление души или духа? Э, духа, духа, то есть дух движет душою. Э, вот животные не имеют ни грехов, ни добродетелей, хотя души у них есть. Угу. Смотрите, вот труп коня, это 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 тело коня без без души коня, скажем, да, то есть замерла душа конская угу. в этом, и, и он стал трупом, угу. хотя был то до сих пор конем, значит с возил там или эти тянул, значит, э, а вот духа у них нету у животных, в отличие от человека. Вот все грандиозное величие цивилизации – это ведь не душевное явление, это духовное явление. Вот самолеты, летящие по воздуху – это же это что? Это гений человеческий. А гений как не к душе, а к духу. Угу. А, все, что мы, чем мы пользуемся, это вторая природа, то есть это все значит, заводы, пароходы, все гениальные творения живописи, поэзии, литературы. Это все плоды духа человеческого, не души. Что, мы отличаем же в жизни душевного человека от духовного. То есть духовный человек может повести за собой нацию, человечество, если угодно. Душевный человек, в принципе, может просто скрасить вечер с тобой в милой беседе, максимум. То есть он душевен. Душевные, духа неимущие. Это большинство категорий. Духа неимущие. Да, то есть так сказано, душевные, духа неимущие. В послании Иуды, брата Господня, есть такие слова. То есть есть душевные люди, у которых нет духовности. Путать эти вещи нельзя. Когда человек цепляет гвоздичку в лацком пиджака или вешает чистые занавески хозяйка значит, на окна, это же не духовность, но и не телесность. Это душевность. Это красиво, мило, уютно, вкусно, ароматно. Вот это все такие душевные категории. А духовность это нечто дерзновенное, нечто влекущее вперед. И оно может быть как хорошим, так и плохим. То есть, как бы, скажем, там Гебель, доктор Геббельс был в высшей степени духовен с знаком минус. Это был очень харизматичный проповедник античеловеческих идей. Вот, скажем, там кто-нибудь другой, там, берем пример из противоположного лагеря, какой-нибудь человек, там, скажем, там, доктор Швейцар, например, какой-нибудь или кто-нибудь еще, это очень человеколюбивый человек, в высшей степени харизматичный, но, ну, там, скажем, со знаком плюс, допустим, какая-нибудь мать Тереза. То есть вот, не, уходим, не проходит мимо там, лежащего на, на, на улице какого-то гангренозного коллеги. А вот берет его на руки и тащит его куда-то, и обмывает его, и уходит за ним. Вы сказали, и... что он человеколюбивый, то есть человеколюбие – это проявление духовности, да? Духа. Я думаю, да. Да, это да, правильно направленного духа. Когда дух... То есть в человеке как бы духовность спит. Ее нужно пробудить. Но пробудить ее можно двояко: в минус и в плюс. Например, человек может сделать каким-нибудь готом, рокером, каким-то панком, каким-то сатанистом это тоже некие э, болезни духа. То есть он болезни не теле... духа. Да, У духа есть, он... есть болезнь. Конечно, он не телесен этот человек. То есть он как бы его телесные вещи, например, там, извиняюсь, там, э, поесть и выпить, например, там и выспаться, значит, там, и в мягкую перину закутаться, как бы ему это мало интересно, ему хочется там э, крушить, ломать, там, бежать, орать, там, на демонстрации там идти, там, или там не знаю, там в милиционеров стрелять, не знаю, что он допустим анархист, например, Это же не душевное явление и не телесно. Это же тебе не Манилов, например, какой-нибудь там или Собакевич, кто развалился в мягких креслах там и жует там, значит, котлетку, значит, с вилочки. Нет, он духовен со знаком минус. Угу. То есть в мире вообще сталкиваются постоянно, воюют. Духовные проявления разнополярные. То есть духовность со знаком плюс угу. и духовность со знаком минус. Угу. То есть Если возникает какой-нибудь такой отрицательный харизмат, такой вот а-ля Адольф Гитлер, например, да? <свят> То есть его же нельзя победить сентиментальностью. Дескать, ах, противный, там, ах, так нельзя. Это все будет как бульдозером сметено. Всякая сентиментальность, он сметет ее. Ему нужно противовес поставить в духовность со знаком плюс. А вот духовность со знаком плюс она включает какие качества или, может быть, сильные стороны? А, духовность со знаком плюс вообще она, конечно, редкость. И она бежит от софитов бежит от по, первых полос в журналах, она не терпит рекламы и саморекламы, то есть для нее смертельная среда, как полотна мастеров не терпят, знаете, вот в музеях завешивают тряпочками старые гравюры, угу. старые картины, потому что прямые солнечные лучи убивают старые краски, как бы они разрушают там холсты и так далее, поэтому шедевры закрываются тряпочками, вот как бы вот настоящие духовные шедевры точно так же боятся прямого света, стремятся скрыться, в этом в этом их великое отличительное свойство это, это, это косвенная причина того, что мы про них не знаем. То есть, по большей части, то, что мы знаем, это духовность со знаком минус. Это саморекламная духовность, это mm -hmm. гиперэнергичная духовность, такая улыбчиво-агрессивная духовность, там, когда нам что-то предлагают. Там, по сути, что нам предлагают? Даже рекламируя какой-нибудь Доместос или какой-нибудь Фастунгель, нам предлагают некий стиль жизни. Mm -hmm. Никогда реклама не предлагает конкретный продукт. Просто конкретный продукт. Да. Она предлагает некий стиль жизни, соответствующий продукту. Улыбчивый, веселый, позитивный, всем владеющий, Купи, ничего не боящийся. Ты станешь таким же. Да, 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 да. То есть нам предлагаются некие вещи, выходящие за рамки чистой коммерции. Всегда. Это явление духа. Это некая духовность. То есть всегда нам предлагается некая духовность. Политическая реклама тоже нам предлагается стиль жизни. Э, молодежные движения всякие там. Нам предлагается стиль жизни. Да футбол там дальше некуда ходить. Вроде бы два-два человека мячик перекатывают. А за этим всем стоит целый стиль жизни. Uh -huh. Целый стиль жизни. С фан-клубами, с пивом, с драками, с э, э, речевками, олетом. -оле, есть нам предлагается вселенная под названием футбол. Uh -huh. Вселенная под названием балет. Uh -huh. Вселенная под названием, там, скажем, там полеты в космос. Uh -huh. То есть каждый раз нам предлагается некая модель мира. Угу. Это духовная вещь. Это не просто коммерция, это не просто, там, скажем, там вопрос техники там, или зарабатывания денег. Это какое-то мировоззрение. Uh -huh. А настоящая духовность со знаком плюс, так сказать, молча стоит в стороне. Но пока она есть, yeah. мир балуется, играется и существует. Но когда она уйдет, настоящая духовность со знаком плюс, просто не будет ее. Тогда э, рухнут карточные домики, построенные всеми Друзья. остальными. Да, да, да. да. Как воздух. Вот не видно его, все дышат, как бы и не замечают и не думают о нем. И благодарности к воздуху ни у кого нету. Все дышат, как бы как буты. <говорит> а вдруг он не стало его, и певец перестал петь, и пахарь пахать, и э, бухгалтер считать, как бы и все вдруг начали. Как же сказать <говорит> эту настоящую духовность и в чем она выражается? <говорит> вот она у Бога, значит, если тело живет душою, то дух, душа живет духом. То есть, им смысл же смысловые вещи в жизни, они в духе человеческом. То есть для чего ты живешь? Это вопрос не душевный, а духовный. То есть для чего живешь? Был такой прекрасный фильм Курьер на, на, на конце советской власти, Шахназарова. И там, как бы, значит, ты о чем думаешь, спрашивает, один малолетку, другой малолетку. Он говорит, да, у меня говорит, пальто на зиму нету. Он снимает себе пальто другой, пацан. Он говорит, ну, говорит, на, тебе пальто, и думать о чем-нибудь хорошем. Что ты про пальто думаешь? Про пальто стыдно думать. Думать о чем-нибудь более высоком. То есть, если думаешь только про пальто, как бы, ну, то есть вот хорошее кино такое. Так вот, вот, там, где цель жизни там дух. Там, где вкусно, там душа. Там, где цель, там дух. Иногда цель может тебя запретить, например, вкусно есть. Вот не ешь вкусно на протяжении года, чтобы достичь нечто большего. Откуда пост, откуда воздержание, откуда подвиг. Вот, значит, а уже дух сам питается Богом. Или дьяволом. Угу. Понимаете, то есть тело живет душой, а не, а, а не Макдональдсу. Душой живет тело. Угу. А душа живет духом, то есть угу. смыслом жизни, целеполаганием. А дух живет либо Богом, либо его врагом. Чем-то одним. Живет дух. Да. А вот есть выражение сильный духом. Да, это волевые люди, которые могут подчинять свою эмпирическую жизнь внешнюю, отказываться от удобств, скажем там, преодолевать сложности, совершать сверхтитанические усилия, недоступные простому человеку слабохарактерному, ради достижения неких целей, которые не видны. То есть это еще не плюс и не минус? Это еще не плюс и не минус, это еще ничего. То есть оно может быть и плюсом, и минусом, или какой-то сложной смесью. А вот. с чего должен начинать человек, дабы развить в себе дух с плюсом, с позитивными ну, мировоззренческими что... установками? Нужно сначала разобраться с Системы координат, то есть куда ты идешь угу. и для чего это тебе. Помните, что делать, например, да? Ленин читал 30 раз её, значит, в жизни эту, эту примитивнейшую книгу, значит, невозможную для чтения, то есть нудную, паршивую, на угу. самом деле глупую книгу, он читал 30 раз. Как бы. Это надо быть, там, любой здоровый сошел с ума, видимо, и он не было откуда сходить как бы, значит уже Ленину Ильичу. Так вот там был такой Рахметов, самые интересные там были строки про Рахметова, который там спал на гвоздях, там ел сырое мясо, закалял себя физически для будущей борьбы за счастье человечества. То есть вот, вот отрицательный пример, понимаете. Как бы, значит, человек разобрался с чем, Он выбрал себе цель, как бы. буду бороться за счастье, буду готов на страдания. Для этого буду уже сегодня есть сырое мясо и спать на гвоздях. Вот. Человек надо решить, что ты хочешь. Допустим, хочу помогать людям, поступаю в медуниверситет прекрасно для этого учу биологию латинский язык изучаю травы хожу в спортзал чтобы повысить работоспособность бросаю вредные привычки потому что курящий доктор это хуже чем не курящий доктор скажем так и так далее и так далее то есть выстраиваю целую систему мировоззренческую и начинаю достигать ее путем волевых усилий это уже хороший пример мне кажется хороший пример то есть хочу быть Десантником раньше у нас такие были желания в детстве. Хочу быть там, типа там хорошим спецназовцем, там, тем, тем хорошим парнем, который наказывает плохих парней. Для этого вешу на турнике каждое утро, качаюсь, бросаю вредные привычки и так далее, и так далее. Воспитываю все волевые качества сильного мужчины, uh -huh. который сильный и добрый, который защищает слабых и добрых против злых и сильных. Но это фактически, фактически же есть проявление некоторых добродетелей. Конечно. Это фактически есть всегда а человек. Он возит к добродетелям очень много всяких вещей, которые в конечном итоге имеют целью принести людям благо, защитить их, оказать им некую помощь необходимую, даже с угрозой для себя, если это угрожает тебе самому или, скажем, в чем-то ужимает тебя. То есть ты готов пожертвовать чем-то своим, начиная с маленького, например, с времени. То есть ты отдаешь там лишний час своей жизни для того, чтобы выслушать, скажем, скорбящего человека. Всего-то она все. Просто это человеколюбие. Это, в принципе, практическое человеколюбие, незаметно. Потом, когда он ушел от тебя, оставив негатив весь в тебе, значит, ты не критикуешь его за это и не говоришь, что вот, он приходил очередной идиот, значит, ты угу. съел мне полпечени, как бы, значит, такое, и так далее. То есть ты, ты, понимаешь, что ему сейчас легче, а мне закономерно тяжелее. Ну что ж, такая моя работа. Да, я думаю, мы цикл добродетелей продолжим и начнем с ключевой, как бы фундаментально, насколько я понимаю, добродетели человеколюбия. Человеколюбие, да, фундамент всего доброго, конечно, да. Спасибо. То есть будем ждать продолжения. Да. Время программы «Диалоги» подошло к концу. А я напоминаю, что гостем передачи был протерей Андрей Ткачев, настоятель храма преподобного Агапита. С вами была я, Наталья Доценко-Белоус. До новых встреч!